Всем привет, ребята! С вами Ксения Ди и Варя Ди. Итак, мы сейчас шли в этот зоопарк. И, короче, нашли вот эту куртку, кошелек, детские игрушки. И когда мы нашли флешку. Ну, стали бы мы свою флешку, да, девать? Да, и мы нашли какую-то карту с ребенком. И мы нашли чехол для телефона и наушники. Может, здесь какая-то баба такая шла в этот зоопарк ночью. И здесь какой-то бомж лежал. Вот. И он ее просто побил ее, убил. И вот мы не знаем точно. Мы вас хотим посмотреть флешку. Да, мы хотели посмотреть вот эту флешку, но это будет в другом видео с нашей Варей и Ксения Ди. А так наши имена Ульянкина Ксения и Варвара, которым нос оторвали.